Интересный факт. Около 25% людей чихают, выходя из темного помещения на яркий свет. Наиболее убедительная теория светового чихательного рефлекса гласит, что яркий свет, который раздражает зрительный нерв каждого глаза, каким-то образом воздействует и на рецепторы, играющие свою роль в процессе обыкновенного чихания. Такое световое чихание даже передается по наследству. Сегодня предлагаю поговорить о чихании, в особенности признаком каких заболеваний оно может быть. Считается, что чихание – это защитная рефлекторная реакция организма. Однако часто это говорит и о проблемах со здоровьем. Например, при остром рините на фоне ОРВИ может возникать чихание вместе с кашлем, болью и першением в горле, недомоганием и даже повышением температуры. А вот если вы столкнулись с продолжительными приступами чихания и плюс к этому добавляется зуд в носу, это один из главных признаков аллергического ринита. На ваших экранах здоровая носовая полость. Ну а здесь аллергический ринит. Мы видим участки воспаления. Давайте узнаем, а какие осложнения могут возникать при аллергическом рините. К осложнениям можно отнести выраженное затруднение носового дыхания, которое ничем не купируется. К осложнениям можно отнести нарушение или снижение обоняния, также нарушение сна, выраженные головные боли, а также развитие острого либо хронического синусита и отита, а также развитие в последующем полипоза пазух носа. Еще чихание может стать постоянным спутником у беременных женщин. Это связано с происходящими в организме гормональными изменениями. Кстати, стараться подавить чих, зажимая нос или плотно закрывая рот, не только бессмысленно, но и вредно. Есть риск повредить барабанную перепонку или получить кровотечение из носа. Как же все-таки бороться с аллергическим ринитом? Чтобы определить объем необходимой терапии каждому конкретному пациенту, обязательно в сезон обострения необходима консультация врача-специалиста-аллерголога, либо консультация ЛОР. Доктор определит необходимый объем базисной терапии противовоспалительной, как местной, так и общей, которая необходима данному конкретному пациенту в данной конкретной ситуации. А также необходимый объем мероприятий, который предотвращает максимально контакт раздражающего аллергена со слизистыми пациента. Вести здоровый образ жизни – это лучшая формула здоровья. С вами был Дмитрий Шевцов, и до новых встреч на телеканале ОНТ.